читал полемику Бужанский, Максим Бужанский, это народный депутат от Днепра, а раньше был народный депутат от Днепра, это Царев, который возглавлял движение Новороссия. Он опять пришел на страницу Павла Себастьяновича и начал ему там хамить в таком плане, что, что вы везде тут лезете, вы что там знаменитый ПВОшник. Я хочу поддержать Павла Себастьяновича. Он говорит о простых прописных истинах. То есть если у тебя есть образование экономиста и инженера, то ты легко смоделируешь, что нужно сейчас. У нас на эту минуту нет ни одного современного ЗРПК нового поколения. Ни одного в Украине. Ни одного. Хочется спросить Бужанского, ты соображаешь? Павел Себастьянович говорит прописную истину. Что если ты хочешь ⁇ жрать ⁇ то нужно еду взять в ложку, либо в руку открыть рот и засунуть туда YouTube. Все, он об этом говорит. Создаете какие-то экспериментальные дроны, которые могут сбить? Прекрасно, супер. Но есть такое понятие, что он... в армии это комплекс мер. Эшелонированная оборона, из выражения в ПВО. Ты поднимаешь эти супердроны, они схватили, например, 100 шахедов, но 40 пропустили. И когда они пропустили эти 40 шахедов, каждый, который несет по 90 кг взрывчатки, в это время должна работать зенитка, либо наоборот. И если мы не будем делать комбинированные, шелонированные обороны и тратить на это деньги, то будет катастрофа. Потому что каждый день от Житомира приходят новости, убито трое детей там, до 18 лет. И так по всей Украине. За неделю собираю, что это целые села пропадают, и строения, и здания. На Хмельничине тошили пожар три дня. Не этому Мужанскому, просто народный депутат вообще писал царя в голове. Просто заткнуться и залезть под шконку. И <сосит> решать вопрос на уровне депутатов, почему делать депутатские запросы, почему нет этих ЗРПК. Почему эта программа провалена. Почему наши партнеры, они оказываются идиоты, такие как Себастьянович? я выкладывал ролики. Британия создала новый комплекс ЗРПК комбинированный. США сделали, поставили еще туда и лазер дополнительно. Чехи сделали, сделали поляки, сделали немцы, сделали французы. Все пошли и сделали за год ЗРПК комбинированный нового типа. Там, где они ставят по 8 аналогов Стингера, Старстрикс или РБС-70. 8, 8. Лазер, ОЛС, РЛС. РЛС висят по бокам такие бочонки Леонардо. Завязывают его еще на крупный радар, который помогает подсвечивать. Либо отлетают ДРО, СААП. И поражают легко эти цели. А у нас еще люди, которые провалили всю программу, заходят к какому-то общественному деятелю и начинают хамить. Да слава богу, что он хоть поднимает этот вопрос лично. По ПВО мои предложения. ПВО наш нужно забирать от ВВС Украины самолеты. Первым делом, первым делом самолеты. Ну а девушки, девушки потом. И делать отдельным родом войск однозначно. Развивать их по секторам. Это принцип, как корпусную систему сейчас сделать. Принцип корпусной системы зачем? Вот третий корпус Белецкого. Им нарезали 80 километров ЛБС. И чтобы не было такого, что ну, там бывает, присылают к нему в качестве усиления подразделения на несколько недель. И они плохо воюют. И с него спрос за 80 километров. Все. Так должно быть ПВО. Сейчас крайних по теме шахедов нет. Одни тычут на муниципальные власти. Третьи говорят, это ТРОшники конченые. Четвертый обряд ПВО не дорабатывает. Но в итоге ответственных по шахедам нет. У нас в ПВО прокачана программа это кроватых ракет. По баллистике как можем, но делаем такие косяки, как поражение Патриота на Днепропетровской, области на днях. Я должна была додуматься, у вас обзор вот этого 53-го радара 90 градусов всего. То есть вы кроме 90 градусов больше ничего не контролируете вы ставите эту батарею в, в, в широком поле, не прикрывая ее геометрически, и получаете удар баллистикой. И у вас взрываются две пусковые. Но мы об этом молчим, у нас такого не произошло. <coughs> Косяки. А по теме шахедов у нас, ну сказать, что провал это было бы некорректно, но на 50% программа провалена. Кое-что сбиваем и... Большая часть этих по 90 кг дерьма прилетают в дома. Либо сбивается над многоэтажкой, падает на автостоянку, выгорает либо 20 машин, либо разбит весь подъезд. Поэтому мы должны разбить потом ПВО по радиусу действия. Это ближнего радиуса действия, среднего и дальнего. И программой ближнего радиуса действия она у нас провалена, особенно по теме ЗРПК. Мы должны это масштабировать. И плюс туда загнать в ведомство ПВО силы беспилотных СБС, так называемые, которые работают против дронов. И это все масштабировать. У меня в ЛОГ будет заставка, там продолжается полемика Павла Себя становится с народным депутатом Бужанским. Ну, с моего региона, всегда же депутаты один лучше другого. Перед ним был Царев. Все мы знаем, лидера Новороссии. А, а сейчас э, его сменил точно такой же Максим Бужанский. Ну, и он рассказывает о том, что взвивать не можем, потому что они летят высоко. Поэтому буду, запишу, поставлю пулемет Максим. Ну, то есть, если мы делаем мобильные комплексы ПВО, из пулемета Максим, который был изобретен в 1883 году и в англобургской войне опробован, то у нас, в принципе, и такие будут результаты, и будет песня Жифутинского, любимого певца Зеленского, который должен был петь в марте 2024 года, 2022 года, а утки летят высоко, я им помашу рукой. Это всегда логично, что вот, например, вы хотите, ну, кто интересуется Формулой 1, то там есть четкие правила ФИА, это Федерация международной автомобилестроения, в которых эти антикрылья, любая деталь, она должна соответствовать до миллиметров. И в эти мелкие детали, которые дают в итоге результат плюс 5 секунд, а может иногда и полсекунды, вкладываются сотни миллионов долларов. И если ты хочешь участвовать в гонке серьезной, то ты не можешь заявляться на эту гонку на машине класса там Горбатый Запорожец, Ушаты, либо Део Если ты воюешь с достойным, серьезным, одним из самых сильных соперников в мире, в области войны, то выставляться с голой жопой на ПВО малой дальности, ну, это не аргумент. Массово турели сварены под пулеметы Максим. И россияне просто издевательски на 500 метров подняли дрон выше и все. По альтернативным решениям я тоже сегодня буду говорить. Это не самая главная тема. И ряд исторических интересных фактов. Там же вчера даже выступил пресс атташе но ну он, он спикер от ПВО, Гнат. И он сказал, что мы их не можем сбивать, потому что они летят на высоте 2000 метров. Все. То, что говорят, пикируют, ну, сам дрон, он... Я видел, как они заходят в город, они не пикируют. Они просто подлетают к городу, и где-то за километра три до черты города они снижаются и заходят, как обычные, ну, как и залетали раньше. На высоте там 300-400 метров. Просто та система ПВО, которая есть у нас на эту минуту, она несостоятельна. Но кроме системы ПВО у нас громадный вызов нам как к существованию государства. Это отсутствие автоматических минных заградителей. У россиян есть три подвида их. Есть новые модели по ближнему радиусу действия, ну, которые плюют на 200 метров. Вот машина едет, она как поливалка по минной карте плюет от 30 метров до там, 120. И есть машины дальнего минирования. Минирует от 5 километров до 15. Постановка минных полей очень скоростная, очень быстрая, комбинированных, как против брони, так и людей. Если у нас не появятся эти автоматические минные заградители в ближайшие 3-4 месяца, а мы над ними вообще не работаем, у нас их нет. У нас есть маленькая партия, Байден в самом конце передал нам несколько систем, начиная от Вулкана, которые ставят, могут ставить минные поля. Но мы их уже давно выплевали, это 100%. У нас этой системы нет. Мы за последние три недели потеряли 110 километров квадратных площадей. Говорят, это очень мало. Мало ли много, не мне судить. Но если у нас не появятся ГМЗшки, то... Левобережную Украину мы за года три потеряем. Без проблем. Да. И такие спикеры партии слух народа, как Володя Петров или этот Иванов Сергей, они поедут вести свои репортажи из города Житомир для начала. А потом переедут во Львов. Так он и будет просуваться. Это зараза. Потом мы будем надеяться на речку Днепр какое-то время. Сейчас один из величайших патриотов Украины, это диктатор Карташенко, он же Плешфюрер, он же Чикчирик Первый. Я считаю, что он помогает очень сильно нашей стране. В каком плане, что всю эту кампанию, ну, например, в Афганистане долго не, могли, не смогли победить пуштунов этих, маджахедов, по одной причине, потому что окно на Пакистан было всегда открыто. И как бы советские войска не, не, не пытались успешно воевать, через Пакистан поступали Стингеры, пос, через Пакистан по, поступали эти ПТРК Милан, которые начали полить колонны, грузы, и караваны Советского Союза в, в больших масштабах. И Чехчирик первый держит Северный фронт. Почему Пуша логично было бы вторгнуться в районе Бреста, в Украину? пойти на Ков или дальше на Львов. Все. Не закрыть вот этот коридор западный. И тогда был бы конец любому сопротивлению. А первый этому помогает, не пускает пока Путина с север. Да, какой бы он ужасный, на лицо ужасный, добрый внутри. Там живут Чикчерики. Это есть такая песня. В океане есть вес покрытой зеленью, абсолютно вес. Поэтому запоминаем, что если... Самая главная угроза – это отсутствие гмз постановки минных полей. Вот сейчас они, например, идут на Константиновку, есть критические зоны, не можем залатать. Мы туда должны поддержать и плевать, плевать, плевать э, масштабно мины. Чтобы они по ним шли ночью, днем. Мы делаем ставку до, на дроны, что мы их будем вылавливать дронами. Там многие начинают, Павла Себастановича призывают, масштабируй, масштабируйте, дроны. Но это все до большой изды. Мы должны посмотреть по выходу годного, что будет в конце месяца. В конце месяца мы потеряем около 170 квадратных километров территории. При том, что они просуваются типа медленно. Они уже начинают накапливать свои силы на Черниговской области и на Сумской. На Сумской они продвинулись ну, там лето красное пропело, оглянуться не успело. Понятно, они захватили села, которые стоят прямо на границе, это как бы не от большого ума. Но будут дальше продвигаться. Вот так не спеша, а медленно, но они продвигаются. Они идут малыми пехотными группами, они должны идти по минам, они по минам не идут. Если для нашего государства минные заградители и мины вот эти, которые стоят в базарный день 20 долларов одна, а вот Айдар делает по 20 гривен одну. Это дорого, то смысл существования такого государства? Что там ставки думают? Я вообще не понимаю, чем эта ставка думает. Ставка неполноценных, по-другому это никак не скажешь. Я извиняюсь, что я такими словами оперирую, но я другого не могу найти объяснения. Мы бегали в Курскую область, да, на этот Львов, а по сути сейчас показывает ситуация, что у нас голая жопа на Сумском направлении. Все. Из приятного сегодня утром в Российские Дубны после атаки дронов потужное задымание в районе предприемства, выробники БПУА. Также ранку атаковано подмосковный технопарк Эума. и Зеленоград, это ближайшее Подмосковье, атаковано военное предприятие. Я считаю, что экономического урона мы никакого не наносим. Это только ну, попортить нервы и все. Эффекта для уничтожения промышленности нет никакого. От ну, я просто визуально наблюдаю, что там происходит. Взрывчатки мало. Ну, ударили вы по крыше, но она где-то проломилась. Неприятно, где-то окна застыкли, да. Но мы эти предприятия уничтожать не можем. Чтобы мы уничтожили вот это предприятие, я смотрел, как в Дубнах, сегодня, туда должны прилететь <къех> где-то 12 этих Тауросов, да, не меньше. А вот это, это, ну, это херня. Мы просто тратим деньги в тупую. Вместо того, чтобы ставить мины, чему мы радуемся? Выбитому окну в Зеленодольске или потерянным за три недели 120 километров квадратных площадей территории Украины. Там, где находятся рудные управления, шахты и т.д. и т.п. Сланцевий газ і т.п. В общем, по програмі ГМЗ-ш як мінезаграді тупо і ще тупіє. По-другому не назовеш. В Україні вироблятимуть зенитну турель для перехоплення дронів та криватих ракет. Автоматизована турель Sky Sentinel. С... С... Сент... Називається. Ее уже поставили, опробовали, 4 беспилотника сбило. Там ставится М2 Браунинг. Я считаю так, турели это офигенно, это даже испанцы их делают. Браунинг работает на 1200 метров уверенно. Дальше он ерундово работает. Надо что-то более мощное ставить на такие турели. Но это оправданная тема. И крутая. В город они заходят на низких высотах. И эти турели будут нормально сбивать эти беспилотники. Но это надо масштабировать. Начинание отличное. <coughs> Повторюсь, вот эти три дон или трайдон их называют, М2, байсистем шведские, зенитки, они работают, они пишут на 6500 уверенно. Ну дай бог, чтобы это так было. Их надо покупать много-много и много. И нам надо нашему ВПК, Не все покупать за рубежом, а покупать, покупать лицензию и масштабировать на своих ББМах, эти турели и т.д. и т.п. Чтобы наш ВПК был загружен.